Наконец песок кончился. Пришлось забраться на небольшой обрыв, откуда начинались луга с кое-где уже скошенной травой, вянущей в рядах. Здесь горячо пахло медовыми цветами. По берегу узкого оврага над водой рос кудрявый орешник. В низинке в сочной траве журчал ручей, переливаясь в другое озерцо, круглое. На берегу его росли старые липы и корявая сосна с одной, отставленной как рука, веткой. Дальше по узкой гривке цвел белый шиповник. Это было место, излюбленное вальдшнапами во время перелетов. Даша и Семен Семенович сели на траву. Под их ногами синело небом, зеленело отражением листвы вода по извилистым овражкам. Неподалеку от Даши в кусте прыгали, однообразно посвистывая, две серые птички. И со всей грустью покинутого любовника где-то в чаще дерева ворковал, не уставая, дикий голубь. Даша сидела, вытянув ноги, уронив руки на колени, и слушала, как в ветвях покинутый любовник бормотал нежным голосом. «Дарья Дмитриевна, ах, что происходит с вами? Почему вам так грустно? Хочется плакать? Ведь ничего еще не случилось, а вы грустите, будто жизнь уж кончена. Прошла, пролетела. Вы просто от природы, плакса». «Мне хочется быть с вами откровенными, Дарья Дмитриевна», – проговорил Говядин. «Позвольте мне, так сказать, отбросить в сторону условности». «Говорите, мне все равно», – ответила Даша и, закинув руки за голову, легла на спину, чтобы видеть небо, а не бегающие глазки Семена Семеновича, который из-под тишка поглядывал на ее белые чулки. «Вы гордая, смелая девушка, вы молоды, красивы, полны кипучей жизни». «Предположим», – сказала Даша. «Неужто вам никогда не хотелось разрушить эту условную мораль, привитую воспитанием и средой? Неужто во имя этой всеми авторитетами, уже отвергнутой морали, вы должны сдерживать свои красивые инстинкты?» «Предположим, что я не хочу сдерживать свои красивые инстинкты». «Тогда что?» – спросила Даша и с ленивым любопытством ждала, что он ответит. Ее разогрело солнце, и было так хорошо глядеть в небо, в солнечную пыль, наполнившую всю эту синюю бездну, что не хотелось ни думать, ни шевелиться.